Знаменитый вездесущий борщевик созрел. Один из показателей этого – зонтик подсох, а листья начали отмирать. И происходит все это почти на месяц раньше, чем обычно, в середине лета. Так что теоретически готовые семена впервые за долгое время, если осень будет теплой и влажной, могут снова прорасти, а может и дать второй урожай. Таким образом, уже в следующем году популяция растения вырастет. Коварных особенностей у вида множество. Так эфирные масла и смолы, которые стекают на поверхность почвы, оказывают тормозящее действие на конкурентов. Этим объясняется столь успешный захват новых территорий. А еще из-за природной разнокачественности семян они могут уснуть на 12 лет и прорасти раньше, если захотят. Кроме того, зеленый монстр очень вынослив, выдерживает температурные перепады от минус 10 до плюс 37. В Сыктывкаре, например, по некоторым данным, опасным сорняком заражено уже 8% территории, и ореол распространения только растет. Если учесть, что в городе Сыктывкаре с 2009 года потрачено около 3 миллионов рублей на кошение, а сейчас, по нашим подсчетам, необходимо для того, чтобы гербицидами обработать те участки, которые могли бы быть опасны для человека. Я не говорю, что нужно гербициды на поля там разливать, но вот в городе он не нужен, это растение не нужно. А площадь, занятая в городе, порядка 280 гектар. С учетом такой средней цены использования гербицидов хватило бы 4 миллионов рублей. То есть, в принципе, через пару лет можно было бы весь этот процесс закончить по ликвидации. Вот почему без комплексного подхода к проблеме выкашивания и протравливания борщевика не только вдоль дорог и дворов, как это происходит сейчас, но и оврагов и дальних участков, все принимаемые меры будут неэффективны, считают ученые.